Так, ну что, завтра завершаем обкладку арки. Ну а на сегодня что? Ну все, вот почти обложили арку. Зуб забутили. Все тут у нас по уровню получилось. Ну там погрешность полградуса, там все нормально. Вот сейчас забьем швы вот в этом верхнем слое и промоем все и все. Остальное завтра уже. Потом, когда уже все высохнет, болгарочкой поверху пройдем. Вот здесь нормальный шов, не будем трогать, а здесь вот много. Нужно немножечко убрать. Здесь подпилить ровненько. Там особенно подпилить, почти нет шва. Ну все, и будет круто. Вот. Вот эти шовчики тоже пройтись все придется подмазать. Ну, вообще будет круто. Дембельский камин.